По пути заехал сюда к ребятам. Здесь ребята живца ловят. Правда, ершей нет, но уклейка какая-то, верховка. Так что сегодня мы с живцом. За это можно не переживать. Во, открыл сезон. Сезон открыт. Ребята, всем привет! Сегодня плановая у нас рыбалка. Планировали давно, так что это подготовлены. Но, блин, чуть-чуть нам не повезло. Шли по берегу сейчас. Воды сильно добавили. Шли по берегу вон там. И просто провалились. Я по колено, Вова По щиколотку. да. Вот так вот начинается рыбалка. Не знаю, придется нам костер разводить. Сегодня весь день шел дождь. Дрова, наверное, сырые, но как-то будем это разводить. Все равно надо сушиться. Ну, пока не холодно. Мы сейчас быстренько все расставим, закинем, а потом уже будем думать о костре. Так что все. Сегодня мы рыбачим на налима. Готовились, как я сказал, уже давно. Вова-то он по безмотылке волчара еще тот матерый. Вот по налиму теперь будет прокачивать скиллы. Вот я буду, насколько это возможно, помогать. Значит, береговая линия сильно уменьшилась. Еще, наверное, чуть-чуть из берега вообще не будет порыбачить, потому что мест как таковых мало, все берега заросли. Вот еще на 5 метров, если поднимется вода, то все, прощай рыбалка здесь. Ася, здравствуй. Здравствуй, Ась. Миша. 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 Ну что, ребята, закидываем ершовку. А позже по ходу будем рассказывать, на что будем рыбачить, что насаживать. Сегодня у нас разнообразное меню. Попозже мы об этом поговорим. По старинке закидываю. Так. Нормально для ерша пойдет. Да, а вот остальные резиночки придется что-то придумывать или ждать какого-нибудь лодочника, чтобы завез, или самим мучиться. Ладно, рыбачим. Так, по точке лова. Вот там затопленный мыс, то есть здесь такая коса у нас. Основная струя идет там вдалеке, основная тяга. А здесь она замедляется, и здесь вообще у берега обратка. То есть здесь как раз такое место, где скапливается малек, ну, соответственно, вечером кормиться придет хищник. То есть наша цель сегодняшняя — это налим. Вы видите живца? И я не вижу, но он там есть. Это мы на резиночку будем цеплять. Во, красавчик. Самое то. Окушок. Давай цепляю. Все как положено, как силиконку обмакнул. Я еще не плюнул. Так, ну начнем и мы тоже заряжать. Я не знаю, кто-то вот чистит креветки, кто-то нет. Но я думаю, что все-таки, наверное, лучше почистить. Все равно запах должен быть получше, да? Такие креветки вкусные, то что сам бы Королевский сам не ем, блин. Покупаю для налима. сам бы съел. Так что сегодня должно повезти. Смотрим. Зря мы, что ли, мокли, мучились. Страдаем от холода. Да, костер надо по-любому разводить. Примерно вот так вот.
Конечно, небольшой для налима. Ну ладно. И насадим толстенького голавлика. Так, как его насаживать-то? Давай порежем что. Да не. Плоско. Так, ладно, Через насадим. жабу давай. Так же попробуем. Вот так вот. Пойдет? Пойдет. Будем экспериментировать. Но на голавлика я, конечно, еще не рыбачил. Метров, наверное, 25. Любит тебя. Так, вот уже второй спиннинг забрасывает. Значит, я уже 2 закинул. На одном у меня... Что у меня там? Какая? Креветка, червь и голавлик. На одной голавлик, на другой креветка с червем. У Вовы окунек на одном и на втором тоже креветка с червем. Эти оставляй хвостики подлиннее у червя. Ну, чтоб он, наверное, Чтобы Да. он как это... Как она, сказочный-то персонаж? Персонаж? Гимором. Нет, с такими этими щупальцами-то. Смотреть, в которые глаза нельзя. Медуза горгона. Да. Пойдет. Налиму на голову закинул. Что? Зажигаем. Попыток у нас немного. Во, и носочки у меня скоро высохнут, дырявые. Давай, подсекай. Есть? Угу. Красавчик. Про бровку не забывай. Прожуй сначала. Жрали бутерброды, и тут раз тебе и поклевочка. Ух. Хорош. Неплохой. О, да! Ой, есть! Налим! Первый в сезоне. Охренеть. Бам. Серега, все, теперь буду на Налима ездить. Классно? Конечно. Упитанный мужчинка. Это змей. Охренеть, я таких Налимов еще не ловил. На креветку с червем. Заглотил. Заглотил? По-моему, да. Все, не видать там крючка. Просто охренеть. Мы сейчас, значит, сидим у костра. Я, значит, только начинаю. Взял в руки бутерброд, кушаю. Ну, начинаю жевать. И потом просто слышу такой звон. Бах. Смотрю, вершинка, бах. Я бегу такой. Серега кричит: подсекай быстрее, давай. Там просто утаскивал спиннинг. Я такой бегом бегу. Даже доживать не успел. Подсекаю, там просто давит так, что я, сначала его двинуть секунд 5 с места не мог. Тащу его. Под берегом такой показался. Вот. О, наконец-то Налим. Когда Вова отловился, прошло 20 минут, пока больше поклевок нет. Время 10:30 доходит. Сидим, греемся у костерчика, в телефончике залипаем. Ждем поклевок. Следующее включение с поклевкой.
Да. Да. Давай. Ну вот, давай. Есть. Может. Нету. Надо было ждать. Странно. Почему? Выдернул из рта у него. Возможно, не дал проглотить. Это же налим, блин, мы совсем забыли. Так, тоже живца я с одного спиннинга снял. Попробуем. Тоже... Сегодня он предпочитает Да, червя с креветкой. червя с креветкой. Предпочитает. Еще надо тебя погладить, да? Давай, еще поглажу. Ай, ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Здорово. Дай 5. Дай другую. Ай, как нравится-то, да, Миша? Нравится. Серега, спиннинг. Сейчас вот так просто. Да. Да это волна. Нет, у тебя сейчас вот так его просто. Да. Ну дай мне, пожалуйста, налима. Дай. Да. Давай. Давай, Серега, давай. Меньше немного. Тоже хороший. Нормально. Серега. Все. Красавчик. Креветка с червем. Спасибо. Ну что, друзья, все. Время 12 часов доходит, нам пора собираться домой. Итак, что сегодня по рыбалочке у нас? Отловились оба. Этот поймал такого Первый хорошенького, налим. да, пузатого. Открыл сезон. Да. Наконец-то просто. Это была моя главная просто мечта. Поймать вот сейчас поймать налима. Я уже давно его не ловил. Год, наверное, больше. Той зимой последний раз, и то случайность, наверное. Сегодня просто такой поклевкой. Потом еще раз клюнуло. Я просто вот так вот рад. Ну, поплавок тоже сегодня нормально. Ёрш, окунь. Что сегодня у нас работало? Сегодня работала у нас только креветка с червем. Весь живец, там голавлик, окунек, ёрш, все молчит. Вот отработало только. И причем Только клинок. далеко кидать надо. Далеко. Да, и дальние забросы только работали. У берега налима нет. Не знаю, как у других, но вот сегодня у нас так. Ёрш также не клюет. Воды нам добавили. Так нормально, это радует. Может быть, рыбка будет подходить, побольше подниматься. Ну так что подписывайтесь на нашу группу ВКонтакте. Заходите, ссылка в описании. И все, увидимся на следующей рыбалке. Пока. Всем пока, ребята. Все, давайте. Вот оказывается, что у нас ерши-то едят креветок. На креветку клюнул жирный ёрш здоровый. Заглотил.